Внимание! Добрый день, уважаемые любители спорта! Начинается очередной матч Челябинской профессиональной футбольной лиги. Играют команды «Сокол», «Саратов», «Салют», «Белгород». Представляем вам участников сегодняшнего матча наши гости футбольный клуб «Салют», Белгород. Номер 1 Артем Цыгулев, номер 2 Андрей Колесников, номер 31 Сергей Бутырин, номер 24 Андрей Ивантеев, номер 18 Кирилл Басов, номер 19 Александр Штыфлов, номер 11 Кирилл Гордеев, номер 21 Кирилл Бурыкин, номер 17 Никита Чуникин, номер 22 Денис Дегтев и номер 76 Александр Агеев. Главный тренер команды Олег Сергеев. Команда «Сокол», Саратов. Номер 16 Артем. Номер 71 Артем. Номер 44 Илья. Номер 27 Артем. Номер 14 Никита. Номер 77 Владимир. Номер 10 Дмитрий. Номер 20 Александр. Номер 90 Денис. Номер 11 Руслан. Номер 8 Виталий. Главный тренер команды Игорь. Спасибо. Матч обслуживает судейская бригада в составе: судья в поле Игорь Верков, город Москва, помощники Виктор Медведев, город Москва, и Денис Мезенцев, город Воронеж. Инспектор матча Вадим Дрымов, город Воронеж.
Задача наверх сам попасть. Тут? Да. И туда. Проходи, проходи дальше. Так, что, нет? Алис, садись. Еще чуть-чуть подальше, вот на 5 думаю. Команда. Последнему сразу обратно Синий.
14-й Александр. Спасибо. Вратарь еще. Еще вратарь.
Разобрал просто. Так, ну, аккуратно встает, все вернулся, вообще. Что еще надо? Забивай.
Мяч забил Сергей Бутырин, номер 31.
Я про что говорю, понимаете? Знаете, что делать, да? Мяч, все, ребят, давай! Закончился первый тайм матча. Уважаемые болельщики, 22 октября российский футбол будет отмечать знаменательную дату. 90 лет со дня рождения выдающегося советского вратаря Льва Ивановича Яшина. Легенда отечественного футбола Лев Иванович, обладатель множества самых престижных наград. Олимпийский чемпион 1956 года в Мельбурне, победитель дебютного чемпионата Европы 60-го года во Франции, пятикратный чемпион